Сотрудники Росгвардии разогнали стихийный сход в поселке Красноармейское, городской округ Махачкала, в результате чего 2 человек получили ранения, 20 жителей задержаны. Как сообщает местная газета со ссылкой на очевидцев, многие из участников схода получили травмы. Жители Красноармейского протестовали против строительных работ на границе с поселком Семендер. По их мнению, межевание участков в этом месте проходит неправомерно, и земля принадлежит им. Всего на сходе собрались около 300 человек. Полицейские нас провоцировали криками: «У вас что, мужчин не осталось?» Кто-то из-за этого кинул в них камни, и они в ответ начали стрелять с травматического оружия. Они слезли с машин и стали пускать в нас слезоточивый газ. Начали бить дубинками нас и наших ребят. Все стали убегать, а Росгвардия с щитами и электрошокерами по команде полиции стала избивать людей, рассказал изданию очевидец событий. В свою очередь, представитель управления Росгвардии по Дагестану заявил, что сотрудники Росгвардии пресекли нарушение общественного порядка в поселке Красноармейское Кировского района города Махачкалы, где проходят работы по межеванию земельных участков. Всего были задержаны 15 человек, которые вели себя агрессивно, повредили технику и создали угрозу жизни и здоровью окружающих. Также земельный спор между жителями поселка Красноармейское, входящего в состав Махачкалы, и представителями садоводческого некоммерческого товарищества «Аграрник», зарегистрированного в поселке Тарки, стал предметом обсуждения в столичной мэрии. Городские чиновники попытались примирить стороны на встрече, состоявшейся во вторник в здании администрации. Чтобы не допустить эскалации конфликта, представителям обеих сторон было предложено обсудить сложившуюся ситуацию в городской мэрии. Как сообщила пресс-служба администрации Махачкалы, в подтверждение своей правоты жители Красноармейского напомнили о решении Совета министров ДССР 1981 года о расширении территории села. Однако, как отметил представитель общественности села, не по всем позициям на сегодняшний день сохранились документы, говорится в сообщении. Представитель аграрника рассказал, что до 1936 года этот участок числился за колхозом Таркинский, а затем территория перешла на баланс сельскохозяйственного института. В 2006 году эта земля была передана в аренду им под выращивание плодовых культур и деятельность домашних хозяйств с наемными работниками. Однако члены товарищества не могут использовать участок из-за того, что местные жители также предъявляют на него права. Выслушав обе стороны, первый заместитель мэра Сальмхан Ахмедов призвал их решить спор в суде. В протокол встречи были занесены те позиции, которые в самое ближайшее время станут предметом рассмотрения правового управления столичной мэрии. Вместе с тем, управлением внутренней политики администрации будет обозначен алгоритм поступательных действий для урегулирования проблемной ситуации, говорится в сообщении пресс-службы мэрии. Известный российский политик левого толка Виктор Алкснис уверен, что российские власти не будут делать выводы из политического кризиса в Белоруссии. По крайней мере, о нежелании примерять на себя события в Братской Республике говорят результаты региональных выборов, на которых уверенную победу одержала «Единая Россия», и вопросы, связанные с возможными махинациями. Причиной социального взрыва в Белоруссии был нечестный подсчет голосов в пользу действующего президента. Я не говорю о том, что Светлана Тихановская получила 80% голосов, но не верю и в то, что Лукашенко мог столько набрать. Народ не дурак, и белорусы, которые, надо признать, устали от Лукашенко и хотят перемен, выразили свое возмущение с помощью массовых акций, наблюдаемых нами на улицах Белоруссии. Просто решить эту проблему силовым разгоном не удастся, поэтому мы наблюдаем только первый акт этой белорусской драмы. Почти все те проблемы, которые стали причиной политического кризиса в Белоруссии, есть в России. К ним добавляется тот факт, что в отличие от Белоруссии, Путин все эти годы ликвидировал социальное государство. Лукашенко, напротив, укреплял социальное государство, и это одно из тех немногих достижений, которым Лукашенко может по праву гордиться и признается большинством населения Белоруссии. У Путина же нет ничего, у него есть несменяемость власти, как и у Лукашенко. Есть махинации с выборами, есть ликвидация независимости органов власти. Думаю, что
что Россия будет следующей после Белоруссии. Я также думаю, что за Координационным советом белорусской оппозиции действительно торчат уши Запада, но я бы не стал говорить, что это подавляющее влияние. Тысячи людей искренне недовольны тем, что происходит в стране, искренне не любят Лукашенко. Трагедия в том, что повестку этого недовольства перехватили прозападные силы. Как американское представительство кормило митингующих печеньем на Майдане, так и здесь торчат уши прозападных структур. Однако трагедия в том, что эту ситуацию во многом создал сам Лукашенко. Он в силу разных причин начал свертывать сотрудничество с Россией и пошел на дальнейшее сближение с Западом, хотя в этом есть и вина Путина. Кроме того, Лукашенко начал активно проводить политику белорусоизации. Началось создание белорусской нации, внедрение белорусского языка. Такая же политика была в свое время свойственна для прибалтийских государств и Украины. При Лукашенко шла активная поддержка прозападных сил в Белоруссии. Главным руководителем этих прозападных сил был министр иностранных дел Владимир Макей, главный сторонник движения на Запад. Всем было ясно, что Макей проводит враждебную по отношению к России политику. После объявления результатов выборов, на которых победил Лукашенко, случился политический кризис. По Конституции, как избранный президент, он распускает правительство и, понимая, что единственная надежда режима – это Россия, он зачем-то переназначает Макея на должность министра иностранных дел. Что это, если не плевок в сторону России? Можно вспомнить также, что вся пророссийская оппозиция в Белоруссии по указанию Лукашенко ранее была разгромлена. И сегодня в Белоруссии нет практически пророссийских политических сил, считает Виктор Алкснис. Потерпевшие по делу экс-губернатора Хабаровского края Сергея Фургала требуют взыскать с него 1,5 миллиарда рублей за моральный ущерб, причиненный в результате убийства их родственников. Об этом сообщают СМИ со ссылкой на судью Мосгорсуда Марину Ларкину. Родственники, которые считаются потерпевшими по уголовному делу об убийстве, подали иск и были признаны гражданскими истцами, пояснила Ларкина. Она отметила, что в рамках обеспечения требований иска Басманным судом Москвы были арестованы 400 тысяч долларов, принадлежавших Олесе Киреевой, родственнице бывшей жены Фургала Ларисы Стародубовой. Последнее решение Фургал обжаловал. Он объяснил, что во время брака у него с супругой был контракт о раздельном ведении хозяйства. Теперь же после развода незаконно, по его мнению, арестовывать деньги Киреевой, которые были переданы на хранение Стародубовой. Также утром 21 сентября Мосгорсуд признал законным решение Басманного суда отменить принятое в 2004 году решение о прекращении уголовного преследования Фургала по подозрению в покушении на убийство бизнесмена Евгения Зори, совершенное 15 лет назад. На прошлой неделе Мосгорсуд также согласился с решением Басманного суда продлить арест Фургала до 9 декабря. Таким образом, было отклонено ходатайство защиты бывшего губернатора, настаивавшей на его освобождение из-под стражи под домашний арест или под залог. Также ответственный секретарь Московской общественной наблюдательной комиссии Алексей Мельников заявил, что фотографии, на которых якобы видны следы побоев Фургала, которые появились в сети, фейк. Все фотографии – результат искажения картинки, возможно из-за плохой камеры или света. Никаких побоев у него нет. Мы его очень внимательно осмотрели. Задали вопросы, Сергей Иванович сказал, что к нему физического давления не применялось, сказал он. Мельников также рассказал, что Фургалу передали новые телеграммы, однако они датированы 22 июля. Кроме того, он сообщил, что на экс-губернатора уже оформлена подписка на хабаровские издания. Сам же Фургал назвал нонсенсом закрытое заседание по своему делу. Фургал участвовал в заседании по видеоконференц-связи из СИЗО. В ожидании решения он стал зачесывать волосы и решил пообщаться с журналистами. «Вы меня слышите? Я вас нет». Вот такая связь, в принципе, как всегда. Вот такая односторонняя связь. Суды закрытые, обвинения вообще, заговорил Сергей Иванович. Представители СМИ промолчали, не зная, что ответить. Фургал продолжил. «Я сейчас обращаюсь к журналистам ввиду того, что судебные заседания, которые проводят по моему делу, они все закрытые, они для меня являются каким-то нонсенсом ввиду того, что там какая-то тайна, которую я сам не знаю. Я не совершал те деяния, которые мне инкриминируются».
Помощник Александра Лукашенко по нацбезопасности, его старший сын Виктор, заявил, что спокойно относится к протестам в Белоруссии, где люди вышли на улицы после выборов президента. Сын Лукашенко, комментируя свое участие в мотопробеге 20 сентября, заявил, что протесты его не пугают. По его словам, люди в Белоруссии ходят по чистым улицам, страна поднимается. Смотрите, убранные и вспаханные поля, красивый чистый город. Люди идут, кто-то отдыхать, кто-то со своими детьми прогуливается, а митинги? Ну прошли. Нам было не страшно ехать мотопробегом, заявил сын Лукашенко. Мотопробег, организованный международным мотоклубом Harley Owners Group, стартовал в мае. Участники посетили ряд российских городов-героев. 18 сентября с Бреста мотопробег стартовал на территории Белоруссии. Также Виктор Лукашенко, общаясь с журналистами во время торжественной церемонии закладки капсул участниками мотопробега с посланием наследникам Великой Победы, заявил, что Великая Победа стала одним из исторических событий в истории Белоруссии и России, воспоминания о котором объединяет народы двух стран. Есть много моментов в истории Белоруссии и России, объединяющих наши страны. Одно из важнейших событий – Великая Победа. Мы обязаны ее не забыть и передать память о ней нашим потомкам. Таков наказ старшего поколения – сохранять мир любой ценой. Мы должны аккумулировать опыт старших и передавать его нашим детям. Именно они встанут на наше место, будут управлять страной, возводить заводы и фабрики и убирать поля, строить спокойную, нормальную, счастливую жизнь, сказал Виктор Лукашенко. Накануне в социальных сетях, СМИ и телеграм-каналах появились сообщения о нахождении якобы тайных счетов старшего сына Александра Лукашенко. В частности, был опубликован якобы скриншоты выписки швейцарского банка Credit Suisse, на котором указывались счета на имя Лукашенко на сумму более 840 миллионов долларов. Громкую новость тут же подхватили другие телеграм-каналы, мессенджеры, соцсети и даже сайты с доменом Buy, и не только. Информационная волна поднялась на такую высоту, что комментировать ее пришлось самому Лукашенко. Ожидаемо нашлись те, кто написал в комментариях «выгораживает сына», мол, слова не аргумент, подавай нам документ. Резонно, поэтому СМИ обратились напрямую в тот самый швейцарский банк с четким вопросом: является ли опубликованный скриншот выписки достоверным, есть ли у Виктора Лукашенко вообще какие-то счета. Ответ не заставил ждать. Скриншот выписки системы интернет-банкинга – это подделка. Credit Suisse не имеет никаких клиентских отношений с указанным лицом. Мы уже проинформировали об этом соответствующие органы.